Враг рвался к Ленинграду. В конце августа к городу подошли лучшие части гитлеровской армии, еще не знавшей в то время поражений. 8 сентября 1941 года врагу удалось сомкнуть кольцо. Началась блокада Ленинграда, которая продолжалась 871 день. К началу блокады в городе были мизерные запасы продовольствия и топлива. Введенные по карточной системе нормы продовольствия снижались много раз. Прекратилась подача электроэнергии. Дерево для растопки печки стоило почти как человеческая жизнь. Остановились трамваи и троллейбусы. Вышли из строя водопровод и канализация. Зимой снежные сугробы перекрывали улицы. Жестокий голод и свирепый холод обрушились на город. Блокада! Блокада! Погасли огни Ленинграда. В снегу от разрывов воронки чернеют, как стаи вороньи. Блокада! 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 У Нарвских ворот баррикада. На фронт уходящие танки. И с гробиком детские санки. Блокада! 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 И голод, и ноги, как вата. И смерть каждый день на пороге. И Ладога жизни дорога.
чтоб ни венка, ни гроба. Скрип, скрип, саночки, снежные иголки. Помнишь, милый Санечка, леденцы на елке? Помнишь, как была вкусна плитка шоколада? Будь же проклята война, будь же проклята война, будь же проклята война и блокада. Скрип, саночки, тук-тук-тук, сердечко. Как же хотел, Сонечка, ты ж сгорел, как свечка. Скрип, скрип, саночки, ведь хлеб свой я отдавала, весь тебе я, Санечка. Да выходит мало. Скрип, скрип, саночки, ой, что-то грудь сдавила. Ох, присяду, Санечка, нету больше сил.